Здравствуйте, уважаемые посетители канала. Сегодня расскажу вам, как определять, что стучит в двигателе. Такая себе диагностика. Это перезапись, потому что постоянные вопросы. А вот у меня там колдыч, что-то стучит. Я не могу, не видя, не слыша машину, определить, что у вас стучит. Давайте я вас лучше научу самих более или менее определять основные стуки и глюки в двигателе. Что для этого понадобится? Самая простая вот такая штучка. Есть еще проще и лучше. В некоторых случаях она гораздо удобнее. Вот такая. Желательно найти столистую проволоку. Дам совет. В мусорниках часто выкидывают старые советские диваны. У них блок вот этой вот пружин, окантовочка идет из стали 65Г. Вот из нее и сделана вот эта штучка. Чашечку лучше делать деревянную, лучше из клена, но подойдет любая. Почему столистую проволоку? Иногда даже не надо прикладывать к уху, просто дотрагивайтесь до детали, и в руку уже чувствуется, допустим, генератор, гидроусилитель, помпа или что-то другое. Будьте осторожны, не попадите во вращающиеся части. Что еще нужно для того, чтобы определять? Это я рассказываю для начинающих. Сначала откройте интернет и посмотрите устройство своего двигателя, где у вас что расположено, чтобы примерно понимать. И не надо шутить по этому поводу. У меня машина, там человек поменял машину, год ездит там или два, я говорю, а ты ремень вообще-то менял? Он говорит, у меня мотор цепной. Я говорю, сейчас. Мотор ременной. Как? По-моему, это был D4D, Toyota Corolla Versa. Там два варианта двигателя, цепной и ременной. Человек ездил, и могла случиться неприятность. Посмотрите, где, что, какие узлы у вас расположены. Если фазокрутилка, которая тоже может издавать звуки. Первое, на что обращаем внимание, это запуск двигателя. Первые секунды после долгого простоя, допустим, ночь простоял двигатель, первые секунды стук, потом уходит. Мы понимаем, это связано с давлением масла. Как только насос закачал, масло поднял давление, стук ушел. На это надо обратить внимание. Запуск двигателя. На холодную стук или на горячую. Друзья, всего две вещи, основные две вещи, которые на холодную стучат, с прогревом звук уходит. Это поршня и помпа. Когда нагревается подшипник помпы, звук уходит. Когда помпа только начинает, еще не сильно разбита, на холодную шум есть, на горячую нет. Точно так же поршень. Поршень очень быстро нагревается, и характер звука меняет. Юбочка расширяется, выбирает размер, но не всегда. Поршня ведут себя, друзья, по-разному. Об этом я тоже расскажу. Если вам попался левый поршень, вот как этот, из вот такого металла, он будет стучать и на горячую, потому что, вообще, он неправильная геометрия, неправильный металл, неправильное расширение. Кстати, друзья, по запчастям, чтобы иметь хороший выбор запчастей, когда вы ремонтируетесь, приобрести, советую вам сайт Автопро, где представлен широкий выбор производителей и цен. Ссылочку я оставлю в описании, чтобы иметь выбор. Есть фирма, которую вы наслюнили, в которой вы уверены, и вы заходите, и вам куча предложений, пожалуйста, выбирайте. Вот такой поршень будет стучать постоянно. Что еще, друзья, желательно сразу сделать? Вы все знаете, все слышите, но все-таки ошибаются даже опытные слесаря. Выжмите сцепление, выжмите, отпустите, просто не садясь в машину, откройте дверь, правую ногу на педаль сцепления, выжмите и отпустите. Может быть, ваш звук уйдет. Этот может быть выжимной подшипник, может коробка давать звук, чтобы сразу это отсечь.
Ну и дальше, друзья. Работает двигатель, идет у вас стук. Дайте немножечко газку, немножко. Меняется ли звук, то есть не частота его, ну понятно, вы даете больше оборотов, частота звука увеличится. Нет, бывает, что когда даете газу и звук уходит. О чем нам это говорит? Это может быть, если звук прослушивается сверху, в верхней части двигателя, и при наборе оборотов звук уходит, скорее всего, это распредвал. Почему? Потому что, когда вы даете газу, ремень или цепь натягивается, выкашивает в постели распредвал, плюс на повышенных оборотах больше давления, и звук уходит. А на сбросе газа он как догоняющий идет. Вот только вы газ уже вот сбрасываете, как догоняющий звук. Такие звуки дает распредвал. Почему это происходит, друзья? Когда вы сбрасываете газ, поршня тормозятся компрессией. И в эти моменты распредвал обгоняет коленвал. Он впрыгивает в кулачков и обгоняет. И вот в этот вот момент именно и происходит вот этот догоняющий звук, который вы слышите. Так же само такой звук может давать сильно прослабленный ремень на сбросе газа. Вот в этом вот, когда коленвал тормозится в этот момент, прослабленный ремень может бить по защитному кожуху. Так же само и цепь бьет по успокоителю, вы прослушиваете звук на сбросе газа. При наборе он уходит. А вот поршневая, шатунно-поршневая группа в наборе как раз и подстукивает. И если у вас уже сильно прослаблены шатунные вкладыши, именно при первом запуске, после простоя, пока не пошло давление масла, звук может прослушиваться особенно интенсивно. Что еще, друзья? Если у вас подозрение на шатунно-поршневую группу, можно отключать по одному цилиндру, но с мозгами. Нельзя просто на работающем двигателе снимать свечу, чтобы не испортить коммутатор и не испортить электрическую часть. Можно отключать форсунки, но тоже с умом. Очень умные машины могут поймать ошибку, забыть про эту форсунку навсегда. Нужно узнать, можно ли это делать. Если машина работает на газу, плоскогубцами пережать газовый шланг, чтобы отключить цилиндр и понять, в каком это цилиндре у вас происходит. При отключении цилиндра, в котором произошла поломка, при снятии нагрузки с него звук не обязательно уйдет полностью, но характер его, скорее всего, поменяется. Почему? Потому что все-таки поршень делает сжатие топливо-воздушной смеси, происходит сжатие, набор компрессий, и усилие все равно идет, но не такое. Вспышка не происходит, и характер звука поменяется. Друзья, по верхним стукам, по распредвалу, допустим, если у вас мотор компенсаторный, тоже компенсатор может стучать на горячую, только на горячую, а может стучать на холодную. Почему компенсатор стучит на холодную? И с прогревом звук становится тише. Это говорит о том, что компенсатор забитый, и он не прокачивается до тех пор, пока масло не станет более жидким. Если компенсатор стучит на горячую, когда масло стало жидким, это значит, он уже не может удержать давление. И здесь только замена. Если компенсатор забит, стучит на холодную, вот тут как раз, если нету денег на полноценный правильный ремонт, вот тут как раз может помочь промывка. Я вот методом проб и ошибок нашел все-таки промывку, которая при этом при такой поломке помогает и вроде бы не делает никакой остальной беды. Если у вас регулировка клапанов обычная, то этот цокающий звук нельзя спутать ничем. Он и на холодную, и на горячую. Это звук всегда, независимо от того, какой температуры двигатель, где требуется регулировка клапанов. Еще бывает на моторах разбит. Вот трудно определить, что это. Вроде бы, звук абсолютно нет регулированного клапана, увеличенный зазор. Сколько не регулируете, ничего не получается. Рычаг
имеет износ по оси коромысел. И звук этот, ну, вот он только чуть-чуть глуше, только опытный слесарь может определить. А вообще звук очень-очень похож. Когда вот это вот сопряжение, увеличен зазор. Звук очень похож на звук неотрегулированного клапана. Вот, друзья, такие основные стуки, звуки, грюки, которые можно сделать диагностику самому при помощи вот такого нехитрого приспособления. Но, еще раз повторю, друзья, обязательно сначала посмотрите в интернете устройство вашего двигателя, чтобы вы хоть примерно представляли, что вы слушаете, прослушиваете. Друзья, при диагностике стуков помните, что распредвал вращается в 2 раза медленнее коленвала. Чтобы примерно вы себе поняли, отсекли хотя бы половину звуков, это упростит поиск. Распредвал крутится в 2 раза медленнее на 4-тактном двигателе. Чтобы вы поняли по частоте, это легко можно услышать. Вот обороты двигателя и частота звука. Чтобы отсечь сразу, сузить поиск, это вам здорово поможет. Поэтому я всегда вам 2-й раз повторяю. Сначала посмотрите устройство вашего двигателя, где что расположено. Помните вот такие вещи. И я уверен, большинство каких-то, не дай бог, поломочек, стуков, грюков вы самостоятельно сможете определить. На этом на сегодня все. Спасибо за внимание. До свидания. До новых встреч.